Приветствуем зрителей канала Тесма. Хотим рассказать о нажимном диске сцепления. Он же корзина. Диск сцепления, как правило, состоит из таких узлов и деталей. Значит, кожух нажимного диска. Диафрагменная нажимная пружина. Ее еще называют тарельчатой пружиной. Пластинчатые соединительные пружины. Собственно, нажимной диск По мере того, как нажимной подшипник воздействует на эти лепестки, диафрагменная пружина выгибается и таким образом происходит отход вот этой части нажимного диска от диска сцепления. По мере того, как эксплуатируется автомобиль, происходит износ поверхности нажимного диска. И может так случиться, что в определенный момент толщины будет не хватать, и начнет пробуксовка. Появляться пробуксовка цепления. По некоторым данным из некоторых источников поверхность нажимного диска закалена токами высокой частоты имеет повышенную твердость для того чтобы был меньше износ какие бывают основные поломки лепестки проваливаются съедается поверхность лопаются эти вот эти пружины но то что в большинстве случаев механики на СТО пугают выработкой лепестков как правило является вернее не является поломкой корзины это просто факт заставляющий Бежать и покупать новую корзину, как правило, эта часть достаточно живучая и выработка в пол миллиметра при ходе подшипника в сантиметр не играет особой роли. Обращайте внимание на то, что не надо поддаваться пугалкам. Механиков со стола, которые говорят, есть выработка. Срочно меняйте корзину. Подписывайтесь на наш канал, задавайте вопросы. Рады будем ответить.